Всім доброго ранку! Ви дивитеся програму Ранок на Атаві на телеканалі Лтава. Відразу хочу сказати, будьте здорові, шановні друзі. Дійсно, достатньо прохолодна пора. Знов-таки прогнозують і сьогодні 0, мінус Вдягайтеся тепліше, але... Але звісно ж всі ми, хоча б іноді хворіємо і завжди хочеться, щоб нас все-таки нам допомагали. Нам нас лікували виключно професіонали, професійні лікарі. І саме з цього приводу ми запросили до нашої студії лікаря ультразвукової діагностики, діагностичного центру, лікувально діагностичного центру, центр здоров'я для того, щоб власне і познайомити вас, шановні друзі, з. Цим медичним закладом, доброго ранку вам, Здравствуйте, Андрій. Раді вас вітати. Це Еліна Сергіївна Осадчук, шановні друзі. Е, отож, Еліна Сергіївна, давайте поговоримо про центр здоров'я, лікувально-діагностичний центр, який знаходиться, нагадую, на вулиці Степового фронту, 29 у Полтаві. Розкажіть, будь ласка, про основні напрямки роботи вашого лікувально-діагностичного центру. От е, прийшов пацієнт, відповідно, да. Тобто, е, навіть якщо ще... только задумаются над тем, есть какая-то проблема, какие вот самые проблемы, до каких лекарей может звернуться в вашем центре. С удовольствием расскажу всем жителям нашего прекрасного города и гостям. Расскажу о том, что есть такой центр, который таки называется «Центр здоровья», где, собственно, вы можете поправить свое здоровье, укрепить его. И также э, вы можете, все люди нашего города или пациенты, которые обращаются в, нас, в наш центр, имеют в своем распоряжении и лабораторию, где можно провести любые исследования. Нема лабораторные... никаких там лабораторных доследжениях? Абсолютно там... Нет, все Основные, основные, Абсолютно, да, исследования э, вы можете сделать. Прийти и сделать в любое для вас удобное время. Лаборатория работает каждый день с утра и до пяти вечера. То есть с полдевятого и до пяти вечера работает, даже в субботу работает, по-моему, до 12 часов. Но на сайте нашего заведения это будет точно указано, можете пользоваться. В интернете есть этот сайт Центра здоровья, поэтому, пожалуйста, пользуйтесь, узнавайте точные графики работы. А лаборатория открыта для всех желающих, причем это очень удобно не нужно брать ни направлений, ни каких-либо еще. И не зависит от а, того, где проживает может можно? Да, да, конечно. Очень много пациентов приезжает с района, с области и имеют возможность сделать то, что им нужно, то, что они считают нужно, и спокойно абсолютно оплатится в кассу, и идется тут же лаборатория, делается все нужные обследования, анализы. Вот, это первая лаборатория. Дальше любой человек, который приходит к нам, имеет также возможность прийти к специалистам узкого профиля. Это, да, Например? Да, да, например, терапевты, так. лоры, урологи, гинекологи, хирурги. Uh, у нас принимают дерматолог. Uh, есть много услуг, которые сейчас мы попробуем озвучить, хотя бы основные. Uh, всего, конечно же, не скажешь, всего очень много. Но основное то, что необходимо, в нашем центре есть. И из хирургов консультируют также хирург-практолог, хирург-уролог, сосудистый хирург. Uh, поэтому... Очень много чего можно для себя узнать о своем здоровье. То есть в вашем лекарственном диагностическом центре, э, ведь проф наявность ну, всех профессийных да. лекарей, як то кажу, да. Да-да-да, всех узких специалистов абсолютно все у нас принимают, поэтому пользуйтесь такими благами цивилизации, что ли. Шановні друзі, звертаю вашу увагу. Так, звертайте, будь ласка, у нас внизу екрану відповідна інформація. Центр здоров'я Степового фронту 29. Ми зараз говоримо а, про цей центр. А, все, одно, все одно, Еліна Сергіївна, хотілося б у вас дізнатися. Більш докладніше про особливості центру здоров'я, тобто ви назвали в принципі то основне те, що є всі професійні лікарі, звісно, є лікувальна діагностична лабораторія, діагностична лабораторія, де можна провести всі абсолютно аналізи і дослідження. А ще чим як то кажуть, відрізняється ваш центр здоров'я від інших, яка є родзинка? Изюминка, Андрей, поделюсь. Есть также немножко забыла, вспомню скажу. Вот сейчас да. есть также дневной стационар. Это удобно, потому что не всегда человек имеет возможность пролечиться в стационаре, так как мы все работаем и у всех свои обстоятельства. Но здесь есть дневной стационар, где можно ставить капельницы, получать необходимые уколы. Также в центре здоровья есть такая услуга, как медосмотры. Эти медосмотры, ну то есть их можно получить для трудоустройства перед трудоустройством. Также перед учебой, когда это необходимо. Также у людей, которые пользуются оружием, также нужны лицензии и медосмотр перед так, тем, как получить. Помощи... Да, да, да. Для водительских прав, ну вот это вот то, что тоже мы можем помочь в этом. Наш центр санитарные предоставляет книги. санитарные книжки, да, да. Все это есть и этим можно пользоваться и очень быстро все комфортно пройти. То есть никаких проблем тем более, дорогие друзья, еще раз напоминаю, с 8.30 до 17.00 на очень удобно и даже в выходные. Навіть у вихідні з 8 до 12. і працює центр здоров'я на вулиці Степового фронту, 29. <клес> і все ж таки, Еліна Сергіївна, ми говоримо, як то кажуть, у загал. А ви е, лікар ультразвукової діагностики? <клес> Я знаю, що в центрі здоров'я особлива увага, в принципі, приділяється саме цьому ультразвуковій діагностиці. Тим більше, що, е, ну чесно кажучи, знаю з власного досвіду, також що користується ця послуга надзвичайно великою популярністю, як і для профілактики, взагалі, не тільки для. лечения, для, для профилактики разноманитных заболеваний. У вас есть какие-то апарати аппараты для ультразвукового дослідження. Я знаю, что это только назва ультразвукового дослідження, а их вообще много, например. Расскажите про себя, пожалуйста. Да, вы правы. Расскажу с удовольствием. Работу свою очень люблю, поэтому расскажу с удовольствием. Действительно, у нас есть несколько кабинетов УЗИ, и этим можно гордиться, потому что в штате Центра здоровья УЗИ став столько, сколько, наверное, нет ни в одной городской больнице нашего города. У нас 7 УЗИстов, и каждый занимается своим делом. И это очень хорошо, я объясню. То есть сосудистый хирург, он смотрит сосуды, рук и ног, сосуды шеи. И это очень хорошо, потому что он же ведет прием, он консультирует по этим вопросам, и тут же он может и сделать ультразвук, то есть исследование свое, профильное. Также принимает кардиолог, который тоже делает узи сердца эхокардиоскопия, как ее еще называют, то есть и эм, принимают терапевты, которые смотрят брюшную полость узисты терапевты, я имею в виду, что это узисты профильная уролог тоже, который смотрит урологию, все, что касается мужского здоровья, можно с ним и проконсультироваться, и тут же сделать узи урологическое, а, смотрим мы и молочную железу, щитовидную, желез, э, щитовидную железу то есть все необходимое э, есть, но есть же также и новинки. Есть новинки, которые нужно озвучить для того, чтобы знали и пользовались. Одна из таких э, новинок это эластография. То есть э, расскажу, что это, потому так, что незнакомые расскажи, да. термины. Э, эластография это аналог биопсии. Если говорить коротко, доступно это аналог биопсии только без прокола, скажем так, без инъекции. Мы с помощью ультразвука можем заглянуть в те, это в основном используется, используется для печени, для того, чтобы установить, в каком состоянии орган, и часто при заболеваниях гепатитом С очень нужно это исследование, так как оно показывает, насколько необратимые есть процессы в органе, или же все-таки терапия будет более Своєв'яна, А, Ну, вот такое. еластиметрії, якщо немножко зрозуміло, розказала. Це добре. Ні, в принципі, це все, все зрозуміло. Я ж кажу. Тут найголовніше, що дійсно ультразвукова діагностика. Всі розуміють, да? це щось там поводили. Да. Да? А насправді це я ж кажу, обширна сфера взагалі послуг. Да. Ультразвук ⁇ это очень удобный метод исследования, то есть пациент ложится, ему датчиком гладит живот, это не ФГД, с которого часто боятся, но все-таки тоже нужно понимать, что ультразвук ⁇ это достаточно мощный метод исследования, который помогает... Мы, знаете, часто являемся таким... Координационным центром человек приходит в центр, не зная, что у него, где болит и как. Он-то рассказывает. С тех, кто хотел задать и да, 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 да. Ну, то есть человек приходит, говорит, у меня болит правое подреберье. А правое подреберье это и печень, и желчный пузырь, и 12-перстная кишка и кишечник. Для того, чтобы разобраться, к какому специалисту ему лучше все-таки пойти, зачастую интуитивно даже люди сами приходят в кабинет УЗИ и там уже действительно вместе с нами уже определяется человек, какой же специалист ему нужен. Это удобно и хорошо, поэтому... Є. ми є. пользуйтесь, пожалуйста, приходіть. Ну, взагалі Ліна Сергійовна, <гадем> якщо загалом говорити ви як лікар спеціаліст, професіонал своєї справи, саме як в ультразвіковій діагностиці, дійсно. А чи часто взагалі от так от люди звертаються? Ну, зважаючи на певний стереотип у українців, не знаю, як у інших країнах, там зокрема, от я знаю, що українців знаєте, як то кажуть, да? бояться лікарень чого туди ходити. От поки як то знаєте, як? поки рак не свисне, да поки не це піду точно. лучше пускай не свистіть. Да? Ні, це зрозуміло. А для цього відповідно дай говорить, що профілактичні роботи. А от, зокрема, щодо ви вже почали цю тему, да, щодо УЗІ, дійсно, можна дослідити абсолютно все, ну, все тіло. Відповідно, да, і виявити там якісь ну, підказки. да? Людини щось там турбує трохи. Вона да. приходить до вас і говорить: у мене щось турбує. Ви можете сказати, що дійсно тут треба подивитися, отут краще зробити. Да, Об'ясню, Андрій, Дякую за питання, Очень хороший, актуальний вопрос. Дело в тому, що УЗІ з допомогою УЗІ не завжди може. Можно дать стопроцентный ответ, что и где и как болит, потому что на УЗИ видно очень много, и этот метод действительно информативный, и та аппаратура, которая в центре здоровья существует, она эксперт класса, она очень высокая, в класса, и можно увидеть то, что в принципе на плохой аппаратуре я бы не увидела, это я знаю с личного опыта, и также <класс> мы не смотрим на УЗИ вообще не смотрят полые органы, которые содержат воздух, это желудок, кишечник, легкие, эти органы на УЗИ не видно, можно иногда и стилкеранген да, это рентген, это больше рентген или, или другие лабораторные обследования. Uh -huh. вот. А с помощью УЗИ мы можем посмотреть и многое и зачастую или определить причину, или хотя бы направить, сузить круг проблем, которые возникают. То есть... Наичащее. Тогда... Можете назвать mm -hmm. да, органы какие какие все-таки можно выявить и певние проблемы за духом УЗИ. Да, конечно, это проблема в щитовидке. Очень часто к нам приходят люди с повышенным давлением, давлением с районов, с области приезжают, которые всю жизнь или полжизни лечат сердце, повышенное давление. Но проблема, как раз, состоит в том, что очень редко их направляют на УЗИ щитовидной железы. А, а часто причиной является именно заболевание щитовидной железы, которые ведут к повышенному давлению человек лечит сердце, тратит деньги, тратит время, но не получает результата. А нужно было всего вовремя пройти УЗИ щитовидной железы, посмотреть и разобраться, что там, и, в общем-то, лечить этот орган, щитовидку, а не сердце. Часто бывает, приходят с этим. Ну, либо же, как я вам уже озвучила, это желчный пузырь, 12 кишка, который находится в одной проекции, в одном приблизительном месте, где часто тоже их можно перепутать. Ну, либо же еще проблемы со спиной. Чоловік приходить, каже, болить спина, поясниця. А як? як, взагалі? Я думаю, ну, спина це все-таки хребет, це рентген. А як за допомогою можна? Е, можна. У нас також от, хорошо, що ваші питання мені допомагають немножко е, розказувати Я... більш детально. Мені Спасибо. цікаво, насправді. Я думаю, що багато телеглядачів також для себе відкривають багато нового. Спасибо, да. По поводу спины часто бывает, что человек воспринимает боль в спине как именно спинную боль. Но ну, а проблема существует в почке. Пошел камень, например, из почки, есть блок почки или почечная колика, еще это называется. Но, э, то есть, тут важно не перепутать. Иногда это накладывается одна проблема накладывается на вторую, и тоже важно разобраться, с чего нужно начать в этой ситуации в данной. Э, поэтому у нас еще в центре, в центре здоровья по субботам, кстати, принимает доцент э, Умса нашей медакадемии, кафедры последипломного образования врачей. Он УЗИст также. И по субботам он смотрит суставы. Также можно посмотреть любой отдел, отдел позвоночника, межпозвоночные щели, суставы рук, ног. Ну, то есть это очень удобно для тех, кто как раз, кого это беспокоит суставные боли, либо же проблемы со спиной. Так что у нас проводятся исследования и сосудов, и суставов, и внутренних органов, І гінекологія, урології, і серця. є повний комплекс услуг в цьому плані. Аліна ну, Сергівна, я вам скажу чесно, я для себе відкрив дійсно так. Я, я не знав навіть що до що за допомога ультразвукової діагностики, що стосується от саме е, рухового апарату, порно-рухового апарату, <вистик> да. так, що саме спини можна так виявити. Тому що дійсно, наскільки я знаю, як говорив, один мені лікар, як то кажуть, немає да? таких людей, яких немає проблем зі спиною. Хоча, Желиняйця, хоча б якісь мінімальні, але все одно є. Да? І, тому що дійсно склався стереотип. Якщо, якщо хворіє спина, там да, то треба відповідно е робити рентген. Е -е. Отож, Ріна Сергіївна, я вам дякую за надзвичайно цікаву розмову, за те, що ви. Привідкрили трохи техніці щодо ультразвукової діагностики, також розповіли про діяльність центру здоров'я. Я нагадую, шановні друзі, що в нашій студії була Еліна Сергіївна Осадчук, лідер ультра, лікар ультразвукової діагностики, лікувально-діагностичного центру Центр здоров'я, який знаходиться на вулиці Степового фронту, 29. Будь ласка, звертайтеся до професіоналів. Я вам бажаю удачі, будьте здорові. І вам також, будьте дякую. здорові. Спасибо. Дякую, дякую.